Всем привет, с вами Евгеньевич, вы на канале Red Army Airsoft. И помните, какое-то время назад мы делали ролики, в которых собирали комплект снаряжения для каких-то конкретных задач и условий на основе какого-то отдельного производителя. По просмотрам и лайкам я обнаружил, что эта тема была вам интересна, и поэтому решил возродить эту рубрику. В этом выпуске мы будем собирать комплект снаряжения для суточной игры в лесу на основе снаряжения от Anna Tactical. За предоставленный комплект можно смело благодарить магазин Airsoft Store. Только благодаря им этот выпуск стал возможен. И как вы понимаете, все представленное в этом выпуске снаряжение можно купить в их магазине. Все ссылки я оставил в описании. Перед тем, как подбирать снаряжение, разберемся, что нам может пригодиться для игры в лесу и какие конкретно задачи мы планируем решать в этом снаряжении. Практика страйкбольных игр показывает, что самая востребованная и реально полезная роль в страйкболе — это обычный штурмовик, который в первых рядах идет штурмовать точку, воюет в линейном бою, ползает и делает всю основную работу. Именно для этих задач мы и будем подбирать комплект для лесных полигонов. В качестве основного оружия мы выбрали короткий автомат с тюнингом до 120 метров в секунду, чтобы мы могли без проблем стрелять с близких расстояний очередью на дистанциях до 60 метров. Практика показывает, что это самые рабочие в лесу дистанции. Так как большинство закрытых подсумков от Anna Tactical адаптированы под АК, мы выбрали классический АКСУ от G&G. Для нормальной игры нам понадобится минимум 8 механических магазинов. В случае с G&G у магазинов есть стальные зубья, что является плюсом, так как у нас будет меньше шансов сломать зуб магазина при неправильном примыкании или ударе о дерево. Также для штурмовика нужно иметь 2-3 гранаты и хотя бы один дым. Разумеется, нам понадобятся шары, лоудер и дополнительные аккумуляторы для привода. На суточной игре не лишним будет взять с собой небольшой запас воды и еды. Целый рацион таскать с собой обычно нет никакого смысла, но бутылка воды и пакет Кранидова, как показывает практика, будут не лишними. При желании можно добить перекусом в виде батончиков. Первое время я носил с собой на игры гидратор, но когда у тебя есть гидратор, ты постоянно пьешь, потом ходишь в туалет, опять пьешь, ходишь в туалет и так по кругу. Потом я приучил себя на играх пить меньше воды, и обычно мне хватает вот такой бутылки с клапаном. Если мы играем в команде, а мы играем в команде, нам понадобится связь. В моем случае это цифровая рация с гарнитурой. От пистолета для выбранных задач я решил отказаться, так как на практике он очень редко пригождается в лесу. И если выбирать 2 магазина или 1 пистолет, то лучше 2 магазина. Итак, что мы берем с собой, мы разобрались. Перейдем к форме и снаряжению. Играя в лесу, если вы не хотите быть легкой мишенью, приходится много ползать и передвигаться в полуприседе. Как следствие, носить кители и боевые рубахи, которые нужно заправлять в штаны, не всем удобно. Для леса лучше всего подходят куртки или анараки и штаны свободного кроя с поясом. Из ассортимента Anna Tactical под это описание лучше всего подходит костюм Крот. Он состоит из штанов свободного кроя с карманами и куртки с капюшоном, которая застегивается на крупные пуговицы. По крою костюм напоминает горку, но выполнен из более легкой ткани. Состав 65% полиэстер, 35% вискоза. Куртка свободного кроя с капюшоном. То, что нужно для леса. Штаны свободного кроя с карманами, не стесняют движений и вполне удобные. Однако лично для меня главным минусом этих штанов являются широкие резиновые штрипки. Их наличие подразумевает, что штаны будут заправляться в берцы. А это, как показала практика, не самая удобная затея, если вы собираетесь ползать. Вся грязь, пыль и вода будут забиваться в берцы. Намного более удобное решение — это пыльник, как это сделано у горки. Еще таким штанам очень бы не помешали лямки. Жаль, что их нет в комплекте. Для леса лучше панамы ничего не придумаешь. Тут все стандартно. Весь боезапас мы будем размещать на поясе, так как предполагается, что мы будем много ползать. Переизбыток снаряжения на груди будет мешать. Да и вообще носить лишнее снаряжение, которым ты по факту не будешь пользоваться, не самая удачная идея для активного игрока. Основу боевого пояса я собрал из поясного ремня, боевого пояса воробей и плечевых лямок. Для наглядности и контраста я выбрал расцветку олива. В целях маскировки, конечно, лучше выбрать что-то в камуфляжных расцветках. Помня о том, что нам предстоит ползать, магазины я разместил по бокам пояса в магазинных подсумках закрытого типа с клапаном на велкро.
В каждый подсумок помещается по 2 магазина. В данном случае мы выбираем скорость и удобство смены магазинов, условно принося в жертву бесшумность открывания клапана. Если вы сидите в засаде, обычно в автомате полный магазин. Когда начинается бой, особого смысла в бесшумной смене магазинов уже нет. Гранату и дым я разместил в подсумках на фастексах. В случае с гранатами относительная бесшумность может понадобиться. Ниже я разместил сброс для магазинов и других предметов. Так как гранатные подсумки достаточно мягкие, убирать обратно гранату будет не совсем удобно. Тут нам тоже пригодится сброс. С правой стороны за магазинами я разместил утилитарный подсумок. Сюда можно положить пакет с шарами, лоудер, аккумуляторы, какие-то нужные вам таблетки и даже пару запасных гранат. Подсумок закрывается на молнию с 2 бегунками и дополнительно фиксируется стропой с фастексом. Когда я увидел этот подсумок в первый раз, мне показалось, что фастекс тут лишний. Но на деле оказалось, что утяжка утилитарного подсумка очень неплохая идея. Когда там пакет шаров, совсем не лишним будет дополнительно его зафиксировать. Внутри подсумка есть резинки, которые позволяют удобно разместить всякие мелочи. Воду и еду я разместил в подсумке под бутылку. Подсумок имеет резиновые утяжки, и в случае необходимости лишний объем можно убрать, чтобы содержимое не болталось. Супербыстрого доступа в этот подсумок не требуется. На груди я хотел разместить нагрудник с молли-ячейками, но в данном случае, по большому счету, он нужен только для того, чтобы удобным образом разместить рацию. Но так как мы пользуемся цифровыми рациями с крутилками в верхней части, на которые не обязательно смотреть во время переключения каналов, я разместил ее на задней части пояса. У этой рации все частоты прошиваются заранее, и во время игры ты только меняешь зашитые каналы. При использовании с гарнитурой ты слышишь номер канала, то, что нужно для обычного штурмовика. Для размещения этой рации я использовал быстрый подсумок для АК. Во-первых, он подходит по длине, во-вторых, у него спереди и сзади есть пластиковые вставки, которые, как оказалось, защищают тангенту от случайного нажатия. Вообще, у Anatactical есть и специализированные подсумки под рацию, но мне они не понравились. Простите. К сожалению, когда я начинал снимать это видео, лямки в цвете олива до меня не успели доехать. Поэтому я использую свои старые в мультикаме, за что искренне раскаиваюсь. Если игра предполагает более-менее продолжительную автономию от лагеря, не лишним будет взять с собой дополнительный запас шаров, еды, аккумуляторы и теплую одежду в небольшой рюкзак. В любом случае его всегда можно оставить на базе стороны или на респе. Из ассортимента Anatactical я выбрал рюкзак Gamma на 22 литра. Из плюсов этого рюкзака можно отметить горизонтальную загрузку снаряжения, утяжки по объему и неплохое внутреннее устройство, позволяющее удобным образом разместить все необходимое. Если вам очень нужно, вы даже можете установить дополнительные подсумки внутрь основного отсека на молли. Весь комплект снаряжения, одежды и автомат отлично помещается в 80-литровую сумку, которая называется ВДВ. Если постараться, в нее поместится даже рюкзак. Пару слов про дополнительное снаряжение от других производителей, которое мне пришлось использовать для полноты комплекта. Очки баллистические Pyramix, одноточечный ремень Vortec, перчатки Mechanix, привод АКСУ и дополнительные механы от G&G. Повторюсь, что весь комплект снаряжения вы можете приобрести в магазине Airsoft Store. Все ссылки я оставил в описании к этому видео. А у меня на этом все. Как всегда, предлагаю обсуждать видео в комментариях, ставить ваши уверенные пальцы вверх, не забывать подписываться на канал, жать колокольчик. До скорого!